Всем мое почтение, друзья мои. Все, сегодня последний день у меня работы с данной техникой. Рассказываю. Хотел я термостаты убрать. Наслужился умных ремонтников. Вроде мужики-то не глупые. Квадроциклы ремонтируют, правильные вещи говорят. Говорят, кольцо убрать надо еще. Они сказали, которое с вариатора пластиковый убрал. И термостаты якобы тут нафиг не нужны. Я решил с нейросетью пообщаться. Не знаю, сколько здесь термостатов-то, 1 или 2. Нейросеть сказала, в этом двигателе 2 не термостата. И говорит, не думай их даже убирать. Инженеры не дураки, их здесь поставили, тем более 2. Для чего? Если, говорит, ты уберешь термостаты, у тебя пойдет все через первый цилиндр. Задний цилиндр, он и так нагружен. Меньше охлаждается. А сейчас, говорит, перестанет вообще охлаждаться. На прошлом двигателе, на X800, был один термостат передний, поджимал только передний цилиндр. Задний постоянно делал. Здесь они 2 поставили. Разного калибра. И он выравнивает потоки воды. И по малому кругу, говорит, пойдет, что в переднюю стенку будет охлаждать, заднюю не будет циркулировать жидкость. У тебя задний перегрев будет. И на переднем. В общем, говорит, такой геморрой ты себе делаешь. Даже не думай. И так что я отказался от этой идеи убирать термостат. Дальше про кольцо я спросил его в вариаторе. Он говорит, это не обкаточное кольцо, как все думают. Это кольцо не дает вариатору до конца выскочить, ремню. Если оно выше выходит, да, говорит, скорость прибавляется. Оно говорит, хватит скорость. Он и так 110 бежит. Вы на этих колесах улетите. Никогда его не разгонял до конца. Но, когда будет выше выходить, он начинает изнашиваться ремень. Больше перегревы. По пружине он мне подсказал. В общем, мы сегодня что делаем? Ставлю я обратно. Мне динамика не нравится. Красную пружину сюда ставим обратно. И ставим грузики 30 грамм. Все. Мне та динамика, которая у меня была. Он снизу у меня подрывал нормально. Он летел. И по грязи хорошо шел. В принципе, мне всем устраивало. Я вариатор унес в тот гараж. Пойду я принесу. У меня там кольца, потому что я собрал его, чтобы он здесь не мешался. Сейчас принесу и будем разбирать. Сегодня погода вообще классная. Потом мы что сделаем? Прокатимся. Прогрею двигатель и в коробке масло поменяем. И на этом все. Квадроцикл у нас к сезону полностью готов весь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Песенка-то сюда надо вставить сразу же. Долго, конечно, с ним работы. Пойду я в гараж схожу. Сегодня вообще Ташкент, ребята, с утра. Так тепло. Вообще кайфово. Смотрите, ни хрена это солнце не помогает. Я насыпал, одинаково все тает. Что здесь, что там. Чушь какая-то. Все это золой насыпал, быстрее таять будет. Вон, видите. Все одинаково тает. Не знаю, ничего это. Зола никому ничего не помогает. Все равномерно это садится. И все. Сейчас я вариатор принесу. Я уже его сюда унес. Тут какие запчасти. Унес сюда. Думаю. Ладно, мы его потом соберем. Здесь у меня кольца, по-моему, сюда я накинул. Кольца. А пружина, по-моему, здесь нету вообще пружины. А может есть. Я уже забыл, блин. Сейчас я вспомню. Вспомню, где что стояло. Секунду. Да, это родные. Вот отсюда груза мы возьмем. Отсюда груза возьмем. Пружина что тут у нас? И пружину. Отсюда вот эту красную. А вот они кольца. Вот это кольцо поставим. Вот еще одно кольцо. Это родное. А это от того вариатора я снял. Обратно его поставлю. Ну его нафиг. И все. Так, что нам надо? Нам надо, знаете, что с вами сделать? Перчатки надеть. Ай, блин, вчера батарейку поставил заряжаться. Между прочим, вот здесь 21 вольт батарея. Ой, зарядка 21 вольт от дека. А другая дека у меня эти же аккумуляторы 12 вольт. Странно. Странное решение. Мне нужно перчатки надеть сегодня. Блин, и обзоры надо завтра снимать, господа. А у меня все ногти, все руки черные от этих ремонтов. Не знаю, как отстирать, блин. Ногти надо чистить. Ладно, сегодня я все доделаю. Завтра уж обзорами, наверное, займусь. Нам сейчас что нужно сделать? Нам нужно сейчас грузики выпрессовать. Я даже не знаю, как их
чем выпрессовывать. Давайте вот эту штучку возьмем, пойдемте попробуем грузики выбить. Грузики, шмузики. Так, они по идее должны... Ага, хрен-то там. Мы их взвешиваем, и можно поставить груза 30 грамм. У нас 30, по-моему, грамм, блин. А куда ты, блин, летишь там? Всю дорогу они не дают просохнуть, блин. Вот им надо газануть специально, чтобы с просвистом было. Едь ты спокойно до трассы. Видишь, дорога сырая вся, блин. Ёпти, что за люди, а? У меня батарея, между прочим, садится. Так, обнулить надо. 29 грамм. Дайте-ка мы найдем. Груза-то нормальная. А это вот сколько? Ой, что-то я говорю, грузики. А где у меня еще груза? 23 грамма. 23-то не, надо 30 поставить. 20. Сейчас я принесу 30 грамм, которые, походу, вот там родные были. Мы их и, наверное, воткнем. Да? Эти тоже, наверное, не... Их можно, конечно, выбить-то. Вот здесь-то, смотрите, достаются четко. Так, а как мне тебя выбить? Пойдемте-ка как-нибудь попробуем их выбить. У меня, конечно, есть 30 грамм. Но они мне не очень нравятся. Сейчас мы чем-нибудь долбанем. Шпилька есть. Все. Ну-ка, пойдемте померяем. Мы сейчас переберем ролики. 30 грамм поставим. Вот и все. Вот и все. Вот и ролик. Давайте-ка мы их всех сейчас выпрессуем. Так. Так, эти стертые уберем. Некоторые, видите, сами достаются. И грязи от них. Ну так, подъедены хорошо, конечно. Мне кажется, еще бы походило. Так. 5 штучек новеньких. Ой, ой, не то беру-то я. Эти-то мне наоборот не нужны. 6. Мне нужны вот эти. Сейчас мы ее обратно запрессуем. Я тут наделал, блин. А тот-то тоже принести, также забить этой штукой до конца. Тут центробежная сила, так тут я забил уже его. Тут они не вылетят, даже если не так плотно будут сидеть. Ёпти, как в этих перчатках работать, это ужасно.
постоянно мешается что-то. Все, пойдемте взвесим еще. 30 грамм. Как и были. On-off, on-off. 30 грамм. Все четко. Все четко. С этими я не знаю, что делать. Собрать их может тоже. С грузами-то ничего не надо там делать. Так, у меня тут направляйки. К направляйкам груза эти бросить. А ролики, хрен даже знает, что с этими роликами. Опять, где шестует. Бросить на черный день, если уж совсем будет тяжело. Запчастями, так тогда их использовать, как думаете? Сомневаюсь, у меня еще есть набор, лежит. Я его не принес почему-то. У меня еще набор есть один. Третий раз перебираю я этот вариатор. Так, сначала без крестовины. За одним сейчас посмотрим. Мне написали, опять так же поставил. Да вы что там курите, блин? Конечно, пластик бы скинуть. Поудобнее вот было бы. Так, надо крестовинку, наверное, поставить здесь, потому что мне неудобно, подлезать будет. Сейчас опять откручивать, я там все приклеил. Наклей. Да что ты спала-то? Сейчас все это опять надо будет откручивать. Ну-ка давай. Ладно, крышку сниму, все, я там уронил. Ладно, откручиваю. 3 шурупа. 5 уронил. Три шурупа уронил. Раз, два, где-то еще один. А вот там еще один. Я и знал, что я достану вас. Специально камеру принес. Для тех валенков, 2 валенка написала на рутубе. Опять и так ремень поставил. Видите, надпись от меня и стрелки туда. Вот так по часовой крутится. Я его переставил, я что? Я не знаю, что вы вообще там. Что-то с диваном вам, наверное, виднее, да, как я ставлю. Ёпти. Все, сейчас будем мучиться, опять это откручивать. Но надеюсь, возьмет. И переберем. Ну что, мужчины, блин, может батарейку другую возьмем. Это что-то я уж не заряжал, так, наверное, слабо крутит. Нам надо на сколько тут головка-то? На 17, на 20. Давайте попробуем родной тут дербануть. Надо купить хороших головок-то нам. Блин, тут на 18 я вспомнил. Нет у меня такой головки. На 17 мы ее убьем. На 18 здесь. Здесь странные вообще какие-то размеры. Да, по-моему, вот это я откручивал тогда, да? Давайте на 17 еще возьмем. Может, ошибаюсь. Этот болтается. На 17 с коротким приводом возьмем. На 17 не налазит. На 18 все правильно. Сколько это? Да. Нам надо... Не знаю, как его настроить. Против часовой стрелки это что? Туда, да? Ну давай, родимый. Нормально. А здесь у нас... А здесь большая гайка, помните? Здесь тоже надо против часовой стрелки закручиваться и... Что там? 24, 27. Не помню. Не помню. Ёпки, тут вообще 30.
А 32 здесь, самая большая, которая у меня, по-моему, была. Я еще говорю, у меня больше нету. Ну давайте обе возьмем. Головки. Да. В эту же сторону. Ну давай, родней. Что я тут резьбу не сорвал? Нет, на этом, на фиксаторе был. Я тут фиксатора налил, и у меня проблема. Ёпти, лишка-то вот так, надо молоточек. Приклеилась у меня тарелка. Я вчера буквально смотрел ролик, вот там у мужика также, он заколебался ее снимать. Туда стрельнуть она должна на пружине, я вроде лил-то немного. Ой, идет вроде. Зараза. Ой. Много сюда не лейте, господа. Фиксаторов ваших, видите, как прикипает. Ну что, сейчас мы его переберем. Пружину убираем отсюда. Кольцо стоит на месте. Ой, здесь все по красоте. В следующий год залезем. Каждый год сейчас буду сюда залазить и обслуживать вот этот подшипник. Убираем эту зеленую, ставим, как все было. Да, тут опасно. Надо поменьше этого здесь лить. Фиксатора-то, пожалуй. Что нам надо? Колечко на место подкидываем. Не буду я тут, мне скорости эти не нужны. Я тут не оффроадчик, блин, как некоторые. Пусть стоит это кольцо родное. Собрано. Пускай так и работает. Дольше проходит. Дальше. Оп, оп, келевердоп. Меняем грузики. 32 грамма убираем. Блин, груза-то классные такие. Ладно, поставим эти. Я думаю, эти тоже классные будут. Все. Больше тут делать нечего. Собираем по рискам. Риску я, как обычно, потерял. Вот она, риска. Риска-шмиска. Ну-ка, вставай. Все. Ставим красную пружину. И идем закручиваем. Ну что, граждане, надо перевернуть перку плоской стороной. Немножко резьбу-то подмажем. Хорошо она-то так схватилась. Резьбеца-то. Резьбеца-то нормально так тут подхватила. Много не надо, не надо. Еле открутил тогда, блин. О, чуть-чуть на резьбу все хватит. Хватит, спасибо. Взял и побольше бутылочку немного. Нафиг. Эти полумеры, чтобы хватило так надолго. Так, ставим, господа, красную пружину, как у меня было. Ставим на место все. Ай, ёптей. Ёптей. Опять мне надо искать этот. Я же забыл. Да блин. Так, насколько здесь? Не помните ключ? Ключ насколько тут? 18. Ага, на 18. Где-то там. Наверное, что-то побольше. Вот такой, наверное, 24 что-нибудь. А во. Опять мне на риску надо искать. Как выставлять-то я буду ее. Давай обратно. Хрен с ними, ничего, какая разница, куда тебе. Нашел. Нашел, ребята. Что, протереть хоть на пружинку-то? Погоди-ка, что-то у меня грязь-то мне. Зачем на этой пружине? Ставлю, даже не протер. Лишняя пыль мне тут вообще не нужна.
Мне нравится, как он снизу ехал. Вот так. Какой-то он вялый, блин. С этой пружинкой поинтереснее сейчас будет. Так. Опять что-то не подходит, блядь. Ну что ты, ёпты? Так, так. Подождите, господа. Сейчас это все наживлю. Опять у меня тут. Так, этот я не буду на фиксатор толкаю, а там две резьбы. Пока я в одну сажу, он, блин, вылетит уже из другой. Тут небольшой при натяг-то. Нафиг. Все, я думаю. Собираю я крышку. Поедем кататься. Вот так вот. Я вот этот вариатор ни разу не снимал. Снять бы его тоже, блин. Говорят, тяжело сниматься, но он не на этом, на шлицах сидит. Тоже его снять, почистить. Ну там нечего. Там только слайдеры. Застучит, так тогда уж. Ладно, собираю тут все. Ну что, господа, все, я вот такой магнитной штучкой нижнее насаживаю. Примагничиваю, прикручиваю. Удобно. То рукой туда хрен подлезешь. Опять упадет что-нибудь. Все, прибираю, сейчас будем тестировать. Ну что, мужчины, поехал я. Посмотрю динамику как. Ну, мне что кажется, это же. Хотя фиг надо, вариатор-то другой-то. Может, конечно, не это же. Но все же. Проедусь немного. Посмотрю, что к чему. И хорош. Так. Блин, не посмотрел, сколько градусов, тепло. На мусор задним вывести. Наверняка мусор еще вывезу задним. Какой-то шум вот из этого цилиндра, блин. Вот здесь. Клапана еще вскрыть, что ли, посмотреть. О, сразу же поехал. Да, динамика сразу же стала снизу. Нормально. Блин, что-то стучит. Клапана, что ли, стучат. Вот с этого цилиндра стук идет. Ну что, разбираем. Не было печали, но надо посмотреть. На холостых постукивают. Что, неужто клапана? Ладно, сейчас посмотрим. Не было печали. Что-то во втором цилиндре стучит. Или клапана, или цепь. Или натяжник не выкрутился. Видите, я его тут кто-то выкручивал. Еще официалы до меня тут его раскручивали. Не знаю, что они сюда лазили. Блин, хотел поменять. Ну ладно, успею, поменяю. Давайте разбираем цилиндр.
Нагрелся квадрик-то на холод. Ну ладно, мы пока найдем, посмотрим. Нам что надо? Все тут раскидать опять. Весь пластик. Вот эту боковину снять. И у нас доступ будет четкий. Ладно, раскручиваю. Сейчас я разберу, посмотрим. Скинул я облицовку, продул все. Что, давайте вскрывать. Мертвую точку пока не выставлял. Посмотреть, что визуально там будет, видно, не будет. Здесь. В общем, к ней доступ. Тут крышки какая-то вообще классно. Ёпки, как тебя снимать-то, бля, во. Эмульсия, смотри, сколько эмульсий. Бля, неужто клапана стучат? Давайте смотреть. Или что, за одним уж разобрать, так? А мертвая точка у нас. Блин, он еще горячий, надо остывать его. Не, этот вообще еле вышел. Вы бы видели длинный, сейчас я покажу. Так, вон он натяжник. Вот он еле вылез, он даже 30% нету. Ну, процентов 30 всего вышел. Так что это ерунда, это не цепь. Подрастянулась, но не она. А что тут, блядь, стучит? Я думал, здесь что-то стучит. Так. Вот это риска была. Ничего страшного. Это я уже и наездил с ней 15 тысяч. Ой, 15. 10 тысяч я на ней. Когда клапана регулировал, она уже была. Там зажаты были клапана. Так. Ну что? Сейчас я откручу здесь вот эти. Сейчас клапана посмотрим. Горячий у меня. На горячий что-то не делается. Ну ладно, он остынет сейчас. Ничего страшного. Нет, цепь здесь нормально. Цепь не должна. И завести его. Интересно, брызгать сильно будет, если я заведу, блин. Наверное, будет брызгать. Ладно, сейчас я выставлю мертвую точку. Давай, доставайся. Блин, здесь-то эмульсии. Что это? Откуда эмульсия такая? Не было это ничего. Так. Я не понял. Откуда эмульсия? Холодная, что ли, он из-за этого? Здесь нормально, эмульсии нету. На датчике он тоже какая-то эмульсия нездоровая. Мне надо что? Телефон, наверное. Я принесу, сейчас я выставлю. Какая-то эмульсия, господа. Вот здесь тоже, смотрите, все в эмульсии. Чё? Странно. Откуда эмульсия? Непонятно. Ничего не было. Или перепады температур так сказываются, блин. Что-то я понять не могу, в чем проблема. В чем проблема? Так, ну что, выставляем. Так, что мы делаем? Выставляем мертвую точку. Нам наши приски ушли обратно. Так, наверное, да? Что, эндоскопом проверим. Включаем эндоскоп. Так, что ли, как тебя включать-то? О. Включаем эндоскоп. Я не буду снимать тут, что все уже показывал. Надо было проверить надо. Что написано? Не вижу. Т2. Все четенько. Вот так можно даже не смотреть по рискам тут. И так понятно. Так, выключаем все это дело. Все. Т2 у нас там выставлено. Метки не ушли. Все четко.
Что-то сдается мне выпускной клапан стучит. Пойдемте мерять. Ушел зазор, что ли, на выпускном клапане. Что более уж стучок здоровый. Тарарирайрарарам. Он сейчас горячий, но сейчас все равно остыть еще немножко ему. Ну, сейчас его обдую, думаю. Это на холодную все делается. 15, да, берем. Пятнарики. Проскальзывает. Там до 20 допуск. Давайте посмотрим. Сколько у нас в допуске, не в допуске. 20. О! Да так-то нормально. В принципе, 20 еле влазит. Я бы не сказал, что... А второй? Почему ты так болтаешься? Ой, второй-то у нас... Вот у нас какой клапан-то стучит, ребята. Второй клапан раскрутился. Ёпти. Ну-ка, 45. Не, 45 много. Давай 20 сделаем. 0,20. Там со свистом, мне кажется, сейчас будет. Хотя в притирочку. А давай этот 10 точку посмотрим. Клапана, походу, господа, стучат. Здесь вот пятнашка залазит спокойно на впуске. Хотя здесь 15 максимум, еле должен влазить. А здесь спокойно. Что, будем чистить? Никакой грязи-то не нападало. Ладно, аккуратненько сейчас все сделаем. Сейчас я подожду, он остынет, и все. Что-то эмульсия откуда-то. Но эмульсия, мне кажется, у меня так на УАЗике было от перепада температур. Конденсат появляется, я завожу, и вот это вся перемешивается, она выкидывает ее. Ничего, конечно, хорошего нету. Конденсат обыкновенный. С этим нормально здесь все. А клапана, конечно, будем регулировать. Блин, у меня тут песку, наверное, сейчас накидает. Ладно, сейчас я все протиру здесь. Что, господа, настраиваем клапана. Так, мне бы ключ-то, наверное, не такой нормальный. Откручиваем. Готово. Сейчас мы примерно отрегулируем. Примерно, не примерно, а точно. Засовываем десяточку. Тут неудобно, конечно, вот этот задний клапанок немного. Не то, что неудобно, снимать мне неудобно. И смотреть, чтобы вы все еще видели. Или что-то, по крайней мере, видели. Вот. Сейчас я его отрегулирую. На десяточку поставлю. Это много, много. Это мало. Примерно вот так. Я не знаю, что я там снимаю, я не смотрю. Мне тут не до съемок. Чуть-чуть подтянем, а еще проверяем. Ага, перетяг. Немножко вот так. Еще перетяг. И видите, гайка-то поджимает. Нет, еще перетяг. Ну-ка. Ой. Много. Блин, мало. О, десяточка. Блин, что-то опять мало. Да что ты? О! Вот.
То, что доктор прописал. Десяточка, нормально. Так, выпускной делаем 15. 15-25 надо. Делаем 15. И у нас пятнашечка-то. Не будем мы там больше. Тут еще чуть ослабим. И все. Ну-ка, давай, где ты там, епти. В принципе, здесь вот нормально. Даже я бы сказал, блин, чересчур. А, это загибает это. 15, а 20. Что-то у меня 20-то ведь лезло, да? 25, где 20? Вот он. Блин, 20-то что-то слишком уж толстовато. Ну-ка. Двадцать пролазит. Будем регулировать. Все, настроил. Уже так они не болтаются. Сейчас соберу, проверим, что да как. Ну что, господа, момент истины. Что там? Вроде все отрегулировал. В допуске все сделал. Слушаем. Так, ну что, вроде все закрутил, да? Смотрю. Да. Все равно стучит. Все равно идет шум. А тут не слышно, тут горшок-то дальше. Хрен его знает, все равно какой-то стук идет. Хороший стук наружу выйдет. Дайте-ка эндоскопом еще залезу в свечи. В эту сторону. Посмотрю, что там в цилиндре делается. Все, я тут продул. Сейчас посмотрим, что такое. Сейчас эндоскопом еще туда гляну. Так, откручиваю ли я свечу-то? Вроде откручиваю. Да, так, свеча вообще в отличном состоянии. Топливо четенько поступает, беленькая смесь, все нормально. Ну что, эндоскопчик наш опять в действие пошел. Только не знаю, тут надо покрутить бы. Так, так, что тут у нас, работает ли хоть что-нибудь? Работает. Надеюсь, цилиндр где-нибудь там. Так, войдешь? Войдешь. Что, давайте я что-нибудь засниму вам, что ли. Видео, шмидео. Так, где? Вот так, наверное, да? Видео. Пошло. Запись. Эндоскопия второго цилиндра. Грязи. Блин, у меня поршень там, походу, в верхней мертвой точке. Ну, нет, ну-ка. Хон отличный, вы смотрите. Нагарчик есть. Ну, это ничего. Так, сразу же смотрим царапины. Ёпки, хон-то как из магазина вчера. Вот небольшие царапки, но ничего страшного. Переворачиваем вверх. Где вверх-то у нас? Клапана нам покажи. Блин, клапана сухие. Ничего тут в этом цилиндре вообще нету. Посмотрите. Масложора особого нету. Это что, нагар за 20 тысяч? Что тут стучать может? Понятия не имею. Один вообще, он тут, смотрите, какой белый. Большой, это выпускные. Так, что тут? Да нету тут, ничего не стучит. Не знаю, что тут постукивает. Ну, что делать-то будем? Хороший стук наружу выйдет, царапин нету.
Если палец там стучал или что-то, все равно бы тут что-то хоть было. Чуть-чуть нагарчик, но это не беда. 20 тысяч самокат проехал. Ударов мы не видим от этого, от клапанов. Все сухенько, все четко. Так, а это что такое? Какая-то... Ну-ка. Сейчас, погодите, вот здесь. Нет, тоже нагар. Никаких у нас тут трещин. Ничего мы не наблюдаем, да? Выхлоп вот там показано стрелочкой. Ёпти. Нечего тут делать. Стоп, машина. Выходим отсюда. Я тут не вижу никаких проблем в цилиндре. Не по этому, не по этому. Свеча тоже, я не знаю, передает камера, она вообще в идеале. У меня только почему-то кольца здесь нету. Что оно кольцо-то там осталось, что ли? Ну здесь, наверное, осталось кольцо от свечи. Что, закручиваю. Прикипело там немножко кольцо. Свечи я, по-моему, в тот год менял. Не знаю. Ладно, ездим. Если что, нормальный стук выйдет. Че я? Смотрите, кольцо-то. Где? У Романа Дмитриевича свой тут квадроцикл. Не знаю, ничего я не нашел, господа. Все там в идеале. Клапана настроил. Что тут может стучать, понятия не имею. Палец, что ли, блин? Так, фиг знает. Что ему стучать? Ни с того, ни с чего. Такой идет стучок, в общем. Буду ездить, выйдет стук, выйдет. Будем капиталить двигатель. Все равно запчасти все идут. Я полностью все заказал. Все. От коленовала до поршней, цилиндров, башмаков, цепей, натяжителей, вкладышей. Все. Стуканет, разберем, переберем. Я просто, видите, сейчас сезон потеряю. Весной, если сейчас он. Когда мне... Ну, у меня уже придет. Я, в принципе, этот пошлину таможню уже оплатил. Уже где-то по России сейчас. Курьер должен привезти будет. Прокладки там все. Так что... Просто времени неохота терять. Я планировал сейчас до мая-то поездить по лесам. На нем. На машине-то далеко не уедешь. Куда вот этот-то залезет. Этот-то везде пролезет. Эх, не было печали. Да, тут что, все нормально. Все нормально. Ладно, буду ездить, выйдет стук. Притащим, что будем капиталить. Я говорю, я ничего не нашел, что там стучит. Если б шатун стучал, то он бы внизу двигателя стучал. Да, стучит в цилиндре именно. Как будто бы поршень постукивает. Посмотрим, поездим. Все, квадроцикл готов полностью. Больше делать нечего. Весь он переобран. Рома, не трогай крюк. Лебедку разве что не перебирал. Так я ее в тот раз перебирал, герметил. И не так часто пользуюсь, пусть будет. Надо хоть проверить, Юля, работает ли она. Перед сезоном так я не проверял. А вроде что, она не должна работать. Ладно, всем пока. Ездим, в общем. Все сделано. Проехался я сейчас. Поднагрелся квадр. Ни хрена больше не стучит. Работает какая-то. Я, знаете, что забыл? Мне же масло надо поменять. Блин. Я говорю, все. А масло-то в коробке не все. В коробке двигатель это еще рано. Я думаю, поди здесь и поменяем сейчас прямо. Сейчас я фонарик принесу. Да сольем. Да? А что ты, пузырь? Итак, я там поставил сливное отверстие. Погодите, мы сейчас... Опа. Что там случилось, Юля?
Заморал рукавички. Молодец. Я, блин, года 2, наверное, уже не менял. Дайте-ка я еще подлиннее возьму вот эту штуку. Мне там неудобно. И все. Ничего, нормально, я прокатился, он прогрелся и больше ничего не стучит. Что-то я паниковал зря. Ну, хоть эти настроил. Есть. Тут так-то этот сапун стоит, так можно. Так, дай-ка я переключу фонарик. Ой, не туда. О! Так, наверное, лучше вам. Рассеянный свет сделаю. Здесь заливается, я не помню сколько. Ой, ёпти. Не туда льется-то, блин. Я палец поставил, чтобы по пальцу лилась. Ёпти, горячая какая. По-моему, заливается, я не помню сколько. Сейчас я посмотрю, у меня наклейка дома осталась. У меня здесь наклейка отпала от этого. Сейчас схожу, гляну быстренько. На зеркале там у меня висит. Ну чего ты, надо заправлять, что-то не достает уже. Никакой стружки тут нету, ничего нету. Все отлично, супер гуд. Где наш Купер? Купер, Купер, Купер. Лучшее в мире масло. Ту-ду-ду-ду. Купер, ребята, будем заливать. 7090 FX XPFix. Пойду посмотрю, сколько надо заливать. И будем менять маслица. Роман Дмитриевич тут что-то хулиганит. Сходил до дома. 7590 0,6 литра G5. LG 5, LG это. Рома, уходи, я здесь работаю. Уходи, уходи. Иди играй в другом месте. Чего? Какая? Канистра. У меня тут в одной только чуть-чуть осталось. Все изъездил. Так, закручиваем, господа. Все тут слилось. Ёпти, у меня тут масло Юля налило. Ладно, будет как этот. Как фонтана у меня влупило. Рома тут суетится. В гараже. Блин, зря проехал-то, надо было поменять сначала. Я что-то... А вообще-то не зря. Мне же надо было этот... Да, разогреться, слить. Все, 0,6 литра написано. У меня здесь табличка должна висеть, она у меня отпала. Я ее на зеркало приклеил. И хожу. Вторая табличка осталась по двигателю. Здесь же масло и коробка отдельно, тут все. И все, квадроцикл у нас готов. А это масло сейчас сбежит, а не сбежит, да пофигу. Пропитает железо. Потом промоем мойкой. Я говорю, здесь так все для обслуживания. Ну, почти все удобно. Вот мне это им нравится. Этот квадроцикл. Ну, черт побери, все для людей сделано. Не то, что современные, блин, делаются. Хотя это тоже, говорю, есть моменты, которые у меня есть вопросы к этим моментам. Но все по уму. Так, ну что, господа, 0,6 литров заливаем. Присадочки куперовские примешать. Я что-то перешел вообще на Купер в последнее время. Ой, надо вытащить. Ёпки, не могу вытащить. С носик. Во, носик вытащили. Дальше. Целочку надо сломать. Целкой кто-нибудь из вас ломал, господа? По молодости или не очень по молодости? Готово. Здесь у меня промоем бензинчиком. У меня тут с маслом немножко бензин есть.
От пилы еще остался. Сейчас мы это растворим все. Растворим. И здесь тоже помоем. Отмоем все нафиг. Какая-то эмульсия. Откуда она тут? Вот и все. Ох, рука устала. Еще коробочка будет. В ионах меди вся. Ай да Купер. Ай да сукин сын. Давай. Есть. Есть. Ага. 600 грамм надо. Написано. Чуть-чуть не полная. Да, 600 грамм так и есть. Соточку еще подольем. Можно так закачать, конечно. Давайте разберем. Или нет, не разберем, опять все в масле бот. По-другому сделаем. Мы сейчас закачаем. Закачаем. Только протереть на носик, чтобы грязи туда не цепануть. 100 грамм сейчас зальем еще. Где у нас 100 грамм? Ну, показывай. Ага. Вот оно. Вот оно 100 грамм. Вот так. Давайте еще туда плесканем суточку. Купера. Купер-шмупер. Ну-ка. Где у нас палочка-то волшебная? Тут что-то я думал отложить, что ли, буду. Да нафига. Все, под завязочку 600 грамм. Как у доктора. Все. Готово, господа. Ну что, все, господа. Залил я. У меня еще на снегоход осталось тут 400 грамм. Я как раз 300 грамм в снегоход еще заливаю. Купер. Трансмиссионочка. У меня еще куперовская есть. Такое для снегохода. Огонь. Что-то я поначалу говорю, застучал, думаю, что такое. А видать, он холодный. Масла нету, ничего нету. Все, я проехался. Пух, шепчет. Юля, говорю, иди сюда, смотри. Тишина. Все. Квадроцикл обслужен. Больше здесь делать нечего. Больше делать тут нечего. Блин, проехался сейчас, только заморал его весь. Рома, куда пошел? К собаке? Дай он погладит ее. Ой-ой-ой, собачку погладит. Он не садится на нее, погладит. Все, за сим спешу откланяться. Ждем сезона с квадроциклом. Вроде все. Ну, может, что вспомню. Вроде все. Тряпку сейчас подброшу еще, чтобы пропиталось масло здесь. Всем бога.